Вечная красота. В одной стране жил юноша, которого все называли прекрасным. Его величественный рост, легкая грациозная поступь, черные глаза, горевшие огнем отваги, румяное, чистое, как майское утро лицо, длинные волосы, волнистыми кудрями, рассыпавшиеся по плечам. Все это вызывало у всех восторг и удивление. Опьяненный чувством собственной красоты и превосходства, юноша полагал в красоте все свое счастье и относился к людям высокомерно. Случилось ему быть в одном склепе. «Здесь покоятся две сестры», — прочел он там надпись на каменной доске. «Одна дивная красавица, другая печальное безобразие. Посетитель, подними камень и удивись в истине этих слов». Юноша порывисто поднял камень и с ужасом отшатнулся. Перед ним белели два истлевших, одинаково безобразных скелета. «Глупец я!» — воскликнул юноша. «Я забыл, что земную красоту ждет тление. Вечно только красота души, вечно только истинное добро в людях».